Приветствую всех. Ну, все знают, что в Весте есть такой вот момент. Ну, вы поняли, да? Что с этим делать? Люди брызгают всякими силиконовыми смазками. Смотрите, кстати, вот уже на двери, которая... Видите, да? Тишина полнейшая. Просто обрабатываю вот такой смазкой. Кто-то брызгает силиконами. Ну, сейчас покажу, как я смажу все. Ну, получается это... Ну, так, это грязно, конечно. Но. Так, сейчас... Блин, одной рукой неудобно, конечно, очень сильно. Потом обезжиривателем все вытрите. Так, ну вот, проверяем. Видно, да, что как бы у нас все в тишине. Теперь все это убрать обезжиривателями, и будет красота.